Bonjour à tous, привет всем! Bonjour à tous, привет всем. Вы на канале Тандем Франко-Рус. Le sujet, c'est une petite excursion d'une journée qu'on avait fait à Toula. В нашей рубрике «Сувениры» сегодня рассказ о Туле. Небольшая экскурсия, но очень познавательная. Называлась она «Тула – город мастеров». Они и правда такие мастеровитые. Одних брендов известных вон сколько. А сколько? Ну, давайте посчитаем. Тула – столица самоваров. Раз. Ой. Тульский пряник. Два. Изделия тульских оружейных мастеров. Ой, не надо. Кстати, здесь как раз представлен еще один бренд. Это тульская всечка. А для тех, кто не знает, это такой сорт инкрустации металлом по дереву. Видите, как это красиво? Но в данном примере украшены приклады охотничьих ружей, что, собственно, увеличило их стоимость в разы. Ну, в разы, не в разы, но серьезно. Они перешли в разряд уже таких подарочных. То есть это не просто охотничье ружье, это уже как предмет искусства. Им можно хвастаться, на стену повесить, другу подарить, ну и так далее. Вот эта всечка – это тоже один из брендов Тулы. Тульская всечка. Что нам еще не хватает? Гармошка тульская? Конечно. Вот послушайте, как она звучит. Вот такой и правда город мастеров. Музеев там, видимо-невидимо. В этот раз мы не успели посетить музей гармошки, но зато с удовольствием прошлись по территории Кремля. Мы посетили музей самоваров, музей пряника, погуляли по центру города, и мы были в музее оружия. Накупили мы пряников, гармошки наслушались, впечатлений набрались, хотим поделиться с вами. Пряники мы, к сожалению, сами съели. А вот впечатления поделимся. C'était une très bonne idée de faire une excursion par une journée de printemps très belle. Dans cette jolie petite ville, il y a beaucoup de choses à visiter. La visite du musée du pain d'épices est très intéressante car déjà c'est très différent du pain d'épices français. On voit un peu l'historique d'où ça vient, comment c'est fabriqué, et les techniques de fabrication. On voit que ça sert comme cadeau pendant les fêtes en Russie. On en goûte. Il y a des choses très diverses et variées dans les goûts. Et on voit quand même que c'est aussi, contrairement en France, un produit de conservation. En France, le pain d'épices se mange frais. Là, on voit que ça s'appelle pain d'épices, mais c'est un peu un faux ami, c'est pas la même chose. Très intéressant à voir et c'était très sympa. Je conseille, moi, d'y aller. Про пряник очень интересно рассказывали в музее пряников, как его делают. И вот это, кстати, всечка тульская, поскольку много мастеров, которые владели резьбой тонкой по дереву, им это очень здорово помогло в создании таких расписных пряников, потому что там на досках надо очень-очень много мелких деталей прорезать. Поэтому пряники получались такие расписные и праздничные. А уж вкусные мы все перепробовали. Выбрать трудно, какой купить. Bien sûr, à Toula, comme c'est une ville qui est un arsenal, qui fabriquait des choses depuis Peter le Grand pour l'armée, un peu comme les villes comme de Cherbourg ou Bourges en France, il y a un musée de l'armement qui est colossal. Là, c'est très intéressant, c'est un musée qui est très bien fait, circulaire, pareil, avec un parcours
Et on voit l'évolution des techniques d'armement qui passent du fusil à pierre et qui va jusqu'aux mitraillettes modernes. C'est très très intéressant et beaucoup de choses à voir. Ох, не люблю я вот эти напрасно потраченные деньги, стрелялки все эти. Но Алан меня обожает. Вот просто ему вот это вот историческое, военная механика или что-то вот такое. Он прямо вот машинки, детский сад. В общем, там мы зависли. Ну, не могу сказать, что мне было скучновато особо, потому что сделан музей очень-очень классно. Тут и голограмма, тут и какие-то кусочки видео представлены, чтобы объяснить, как это все происходило. Тут и очень много образцов, очень много артефактов с войны оставшихся. Музей сам по себе огромный, весь такой светлый, очень хорошо освещен, и окна огромные, и очень много света, пространства, витрины все стеклянные. И вокруг него еще есть что-то вроде выставки военной техники. Il y a aussi une présentation d'armes de chasse superbe. Là aussi, c'est comme pour les samovars, c'était des œuvres d'art. On a fait aussi un tour dans le Kremlin. Le Kremlin, comme dans toutes ces petites villes touristiques, est très joli à voir. On sent que c'est une ville tranquille, propre et où les gens ont du travail. Ça donne envie d'y vivre, quoi. Ça fait petite ville tranquille comme des villes du Val-de-Loire en France. Voilà. Тульский Кремль тоже очень-очень хорош. Небольшой, но очень аккуратненький, чистенький, все реконструировано, все обновлено. Очень такой приятный для прогулок. On a passé aussi beaucoup de temps dans un musée du samovar, parce que tout là, il y avait plusieurs fabriques de samovars, et là on voit que ils ont toutes fait des petites œuvres artistiques, en passant beaucoup de temps dans les décorations. Moi je ne suis pas assez connaisseur pour voir si c'était des bons ou des mauvais samovars, mais c'était tous des jolis objets très, très sympathiques à voir. Il y avait même un espèce d'énorme, c'était très très intéressant. Самовар мы не купили, только полюбовались. Их там такое множество, музей самоваров, таких форм, таких расцветок, и под хохлому, и под дымковскую игрушку, и под гжель. Ну, в общем, всех возможных только и форм таких вот круглые есть. Круг, шар такой, самовар с кранчиками.
как космолет все равно. Пока-пока. До скорых встреч.